Здравствуйте, дорогие гости моего канала, мои подписчики. Сегодня я предлагаю вашему вниманию вклад. Что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Будем смотреть, что идет в вашу жизнь. По срокам загадайте свой срок. Ну, я ставлю обычно около 2 недель, потому что такие расклады часто выкладываю. Будем смотреть без привязки к сферам жизни. Просто что идет. 3 варианта, 1, 2, 3. В описании под видео есть ссылочка. Кому нужно больше времени, поставьте на паузу. И приступаем. Итак, первый вариант. Что стучит? Стучит это то, что вы скоро узнаете какие-то сплетни, какие-то новости о том, что скоро что-то должно произойти. То есть тут только стук в вашу дверь, но пока еще не входит. Да? То есть тут скорее сплетни, либо новости о том, что скоро что-то должно случиться. Ага, карты уже торопятся. Перевернулся повешенный. Ситуация перевернется с ног на голову. Возможно, связано с прошлым. Тут слишком много карт, чтобы трактовать. Поэтому, скорее всего, что-то зависнет. Придется принимать решение отрезать зависшую ситуацию. Либо ситуация перевернется с ног на голову. Здесь давно что-то зависло. Либо вы были в состоянии жертвы, привязаны, подвязаны с зависшей ситуацией. И, судя по всему, она разрешится. Да? То есть вы узнаете разрешение данной ситуации. Поймете, ждать не ждать, стоит не стоит, да, то есть ситуация какая-то разрешится. С королем мечей, скорее всего, мужчина бывший. Так, карта уже торопится говорить. Итак, что стучит? Что вы узнаете, какие вести будут о ближайших переменах, да? Тройка кубков, возможно, так. Ну, здесь скорее, смотрите, вы куда-то собирались. Вы длительное время чего-то ждали встать и пойти начать делать. Вы ждали разрешения пойти куда-то. Вы ждали, что ситуация поменяется, я смогу действовать. Да? То есть тут карта действий. То есть длительное время вы ждали, когда вы сможете действовать. Но это тот же самый перевернутый повешенный. Да? То есть я длительное время не могла встать и идти. Я собиралась, но так и не пошла. Так и не собралась, так и не решилась, так и не позвонила, так и не написала, так и не переехала. Да? То есть я как бы все в ожидании. Но вы ждете чего-то. И вот здесь, получается, будет радость от того, что ситуация, которая по Луне, судя по всему, была кармическая, длительное время тянулась. Либо полуние было непонятное, либо же это повторение какого-то цикла, да, то есть что бы вы ни делали, все равно результат ноль. Как бы вы ни старались, результат ноль. Либо же люди меняются, ситуация меняется, результат тот же. Может быть такое. Здесь вы узнаете радость о том, что вы вырвались из этого состояния. То есть пришло время действовать наконец-то. То есть вы тянули, откладывали, пришло время действовать. Здесь может быть выход из треугольника. Тройка кубков, нельзя ее трактовать только как, да, радостное известие. Также сабантуй может быть, да, может быть на каком-то дне рождения, празднике, корпоративе, на каком-то мероприятии узнаете, что ваша ситуация рванула наконец-то. Но также это может быть и кармическая длительная ситуация нахождения в треугольнике. Вы вырветесь из нее, вы давно собирались, но никак не решались. И здесь, скорее всего, вы узнаете какую-то новость, которая заставит вас начать действовать, да? То есть придет время вставать и куда-то идти, действовать, выходить из ситуации. То есть некий прорыв. Придет информация, которая даст вам возможность действовать. Вот такие. Но пока вы только узнаете, да, о том, что все, тут ждать уже больше нечего, мне пора действовать. Может быть и так. Теперь давайте посмотрим, что гремит. А гремит – это вести издалека, от ваших родственников, от знакомых, может быть, из прошлого дальнего, может быть, действительно, из-за рубежа кто-то у вас есть. Да? Итак, какие новости вы узнаете из далеких далей? Ну, карта Мерта говорит о том, что, да, пустая карта говорит о том, что дальше-то и сказать нечего. Но здесь ждите сообщения, любовного сообщения, может быть, да, но вы воспримите в штыки, либо же от человека, с которым вы конкретно поругались. Ждите сообщения, ждите звонка, ждите какого-то, приятный, туз кубков признания в любви, туз кубков приятные эмоции, туз кубков приятный подарок, туз кубков сообщение, звонок, письмо от человека, с которым вы очень сильно поругались, да, либо же воспринимаете его до сих пор в штыки, поругались и сердитесь на него, да, то есть у вас еще клокочет внутри, вы еще готовы его, скажем так, порвать на кусочки.
кусочки, порезать, да, то есть тут вы выставляете к этому человеку, к этой ситуации 8 мечей. Это может быть действительно какой-то бывший, на которого вы до сих пор еще злитесь, не отпустили. Какая-то родственница, с которой вы очень сильно поругались, и вы до сих пор еще злитесь и сердитесь на нее. Ждет какое-то сообщение. То есть тут издалека придет какое-то сообщение, очень приятное сообщение, звонок. То есть да, любовного характера тоже может быть. Но вы до сих пор еще как бы клокочете. Результат этого звонка карты не захотели говорить. Тут зависит от того, что на самом деле вы чувствуете к этому человеку, кто этот человек, ну а также большое количество людей смотрит, да, и может быть на данный момент не предопределено будущее. Вы еще не сложили, точно не знаете, как отреагируете, либо же в последний момент вы отреагируете как-то неожиданно даже для себя. Может быть такое. Поэтому ждите звонка, сообщения от кого-то, на кого вы очень сильно сердитесь. Давайте посмотрим. На пороге стоит. То есть новости о том, что скоро что-то войдет в вашу жизнь. Какие перемены у вас на пороге. Ой, 9 пентаклей, денежка. Самодостаточность, обеспеченность, может быть повышение в работе, может быть такое, что в вашу жизнь придет мужчина. Король пентаклей. Нет, к сожалению, здесь закончится. Смотрите, можно трактовать так. Закончатся какие-то взаимовыгодные отношения, да, то есть придут вести, что на пороге, придут сообщения, придет сообщение о том, что закончатся какие-то выгодные, взаимовыгодные отношения, да, карта окончания. Здесь может быть закончатся, и что после них придет? Но вы будете сердиться. Королева мечей. Да? Если смотрит женщина, женщина будет сердиться. И здесь очень может быть, что придут вести, не очень благоприятные в этом плане, что, возможно, какая-то стабильность с мужчиной закончится. Взаимовыгодно. Но тут не любовные отношения, здесь взаимовыгодные отношения. Здесь может быть партнерство взаимовыгодное. Да? Вы ему оказывали услуги, он вам платил. Наоборот, вы заказывали услуги, вы ему платили. Да? Может быть такое. Здесь завершатся какие-то достаточно, могу сказать, может быть не длительные, но тем не менее стабильные какие-то партнерские отношения. Они завершатся, взаимовыгодные отношения завершатся. И придет ваша, вы будете злиться на то, что они завершились. Может, вы надеялись на то, что это будет постоянный приток денег. Может, вы надеялись на то, что это будет постоянный приток работы, какая-то некая стабильность. Потому что, да, 9 пентаклей как раз и говорит о том, что некая самодостаточность, обеспеченность у вас была с этим королем пентаклей. Король пентаклей мужчина земного знака, либо у меня часто проигрывается как работа. Стабильность в работе, взаимовыгодные отношения в работе, а мы действительно на работе продаем свое время, да, неожиданно для вас закончится. Вы будете сердиться. Вы будете сердиться. Ну, давайте еще чуть больше, наверное, разложу. То есть на пороге вы узнаете новости о том, что что-то, какая-то стабильность в работе закончится. Возможно, вас отправят на удаленку, да. Давайте посмотрим по итогу, чем это вам выльется. Некая подвисшая ситуация с деньгами. Да? Здесь может быть такое, начнут задерживать зарплату, либо скажут о том, что теперь аванса нет, только зарплата, да? Либо же вы просто на какое-то время поставите на паузу свои растраты, да? Чтобы, так сказать, немножко себя обезопасить. Здесь может быть от того, что разрушатся какие-то партнерские отношения взаимовыгодные, вы немножко подвиснете ситуацию с 10 пентаклей. 10 пентаклей – это карта семейная, карта дома, а также карта денег. Поэтому здесь, если хотели купить себе дом или продать, да, подумайте. Если сдавали имущество, снимали имущество, тоже на какое-то время зависнет. Это может быть действительно некой остановки в тратах, начало экономии, да, то есть, придет это к тому, что зависнет ситуация с деньгами. То есть вы немножко притормозите, возможно, свои траты, либо же, немножко аппетит уменьшите. Здесь, увы, узнаете вот такую не очень приятную. Но все равно, я думаю, она каким-то образом выльется в новые партнерские отношения. Давайте посмотрим, ждут ли вас новые партнерские отношения. То есть экономия экономией, а новые партнерские отношения вас ждут. Да, ждут, но вам придется отправиться в абсолютно новое, в неизведанное. Потому что, смотрите, здесь действительно может быть такое, что, кстати, король пентаклей в таком случае, скорее всего, мужчина, потому что здесь выпал король кубков.
То есть этого мужчину придется отрезать, с ним больше не делать дела, да, не решать какие-то финансовые проблемы, не взаимодействовать, не сотрудничать, отрезать и отправиться в новое. Но, возможно, вообще абсолютно новое, потому что, во-первых, шестерка мечей, карта отправления к новым берегам, да, к неизведанным водам, но тихим, кстати, спокойным водам тоже может быть. Ну, а карта звезда говорит о том, что это либо далекая поездка будет, либо через длительное время, да, то есть вы долго будете решаться на эту поездку, либо очень далеко. Поэтому да, здесь, возможно, разрушатся какие-то отношения, но вы решитесь на то, чтобы отправиться в новые отношения. Ну, это могут быть и рабочие отношения, это может быть взаимовыгодные, партнерские какие-то отношения, да, но вы в любом случае разрешите этот вопрос, вы решите, раз его надо отрезать, то я иду в новое. Хорошо, это вести, которые придут только на порог, но еще пока они как бы действовать не будут. Вы посердитесь, примите решение и начнете, наверное, уже подстилать себе в соломку, искать нового партнера. Может быть, да, и ничего не потеряете в этом плане, потому что уже будете готовы к тому, что надо искать нового партнера. А теперь давайте посмотрим, что вам дверь открывает. Какая дверь для вас вскоре откроется. Но могу сказать, что да, не очень приятная для вас дверь, но карта любовники, перед вами стоит выбор. Действительно, дверь открывается, и вы будете выбирать, открывать ее или не открывать, входить в нее или нет. Карта выбора. Дверь судьба откроет. Но, честно говоря, вам эта дверь будет как поперек горла, да, то есть, ну, не хочу я, ну, то есть вы не хотите выходить из зоны комфорта, да, вы здесь теряете по девятке пентаклей некую зону комфорта, и судьба вам предложит тут же новый шанс на то, чтобы начать, ну, тут, правда, по пажу жезлов сделать какие-то первые шаги, начать что-то с нуля, новые партнерские, новую работу искать, новое сотрудничество, новую дружбу, да, что-то новое искать, делать новые шаги. Но вы так не будете хотеть, потому что вот рыцарь мечей говорит о том, что, ну вот, блин, поперек горла мне стоит этот выбор, я понимаю, что его нужно делать, я понимаю, что мне нужно идти в новый, но так не хочется, начинать с нуля, но так не хочется новые нейронные связи, да, нарабатывать, но так не хочется нового партнера искать, но так не хочется новую работу искать, ну вот что-то такое, да, то есть дверь откроется, появится шанс. Я же говорю, судьба вам тут же даст другой шанс, но вы не очень будете хотеть его брать. И не потому, что он вам не подходит, а потому что там придется все начинать снова, и, ну, не будет хотеться. В принципе, люди часто так себя ведут, да, в ситуации, когда необходимо начинать что-то новое, это выход из зоны комфорта, это нарабатывание новых нейронных связей, которые, увы, переводят все-таки к стрессу, а человек старается избегать стресса, поэтому здесь, да, дверь откроется, и вперед, идите в новое, тут как бы для вас будет возможность. Ну, а теперь давайте посмотрим, на порог вступает, то есть кто или что на пороге, что войдет или кто войдет в вашу жизнь в загаданный вами срок. Ну, могу сказать, что входит как раз вот этот шанс, туз пентаклей. Вот этот шанс. Что или кто войдет, вам очень срочно, очень резко, неожиданно придется принимать решение отправиться в новый шанс. Вы пойдете по головам, вы решитесь, да, но тут ситуация потребует резких, неожиданных для себя, возможно, неожидаемых скорее, да, решений. Отправиться в новое. Судьба предоставит вам шанс на карту мира. Целый мир откроет. Возможно, новый веху вашей жизни. Возможно, на примирение. Возможно, на переезд. Кстати, тут тоже, да, карты говорили о том, что, возможно, вам придется двинуться в новое очень далеко. Здесь карта мира тоже об этом говорит. Что неожиданно для себя ситуация от вас потребует отправиться в новый шанс, в новый мир, начать новый цикл. Тут опять же паж жезлов говорил о том же, да, что вам придется начинать все с нуля, придется снова идти, а вы не хотите, вас это не радует. Ну, а здесь все же ситуация вынудит. То есть сама судьба за шкирку вас тянет куда-то в новое. Вы сопротивляетесь по полной программе. Здесь у вас забирают некую стабильность, вы сердитесь. Здесь вам говорят о том, что да, пора отрезать, да, то есть ситуация зависнет, скорее всего, вас лишат каких-то финансовых средств, либо какой-то финансовой стабильности, вы, ну, просто вам придется поднимать попу и куда-то двигаться.
Иначе бы вы не стали этого делать. Судьба вам предоставит тут же какой-то выбор, который вы делать не захотите. Но для вас это, начало чего-то нового. Ну и в конечном итоге карты говорят о том, что судьба даст вам шанс. То есть вы любимчик судьбы, просто принимать этот подарок вы не очень хотите. Вам бы было в своей теплой луже приятнее сидеть. А здесь судьба вас буквально волшебным пенделем куда-то отправляет в новое. Скажем так, по карте мир это новый прогресс, новый этап вашей жизни, повышение по карьерной лестнице, да, может быть переезд действительно, повышение финансового уровня, да, то есть вы засиделись где-то в какой-то стабильности, в какой-то своей теплой луже, и судьба вас скоро вытолкнет из нее и отправит в новое. Главное, не сопротивляйтесь, потому что вы везунчик судьбы, вам тут же предоставят какой-то новый шанс. Вам только его надо не упустить, вы не захотите его брать, но не упускайте его, потому что упустите, потом будете долго ждать следующий. Что ж, вот такой расклад сегодня был для вас. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, вариант номер 2, двоечки. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает и на порог ступает. То есть, кто или что идет в вашу жизнь. Для начала посмотрим, что стучит. А стучит это вести, которые скоро войдут в вашу жизнь, но вы пока только узнаете сплетни о них, да, о том, что, то есть новости о том, что ты знаешь, нас ждут перемены, нас ждет повышение зарплаты, или же, да, там, я скоро приеду, там, какие-то новости, которые нужно будет подождать, скажем так, может быть сплетни, может быть новости, да, туз жезлов, здесь кто-то будет ломиться в вашу закрытую дверь. Кто-то будет пробиваться, какая-то энергия будет идти к вам, новое начало какое-то идет. Итак, давайте все же спрашивать. Что стучит? Новости, о которых вы узнаете в ближайшее... по времени загадывайте сами. Максимум месяц, но, в принципе, я делаю расклад где-то на 2 недели. Давайте посмотрим. Итак, новости, которые вы узнаете о скорых переменах. Какие новости будут? Вы куда-то пробивались, была закрыта дверь, не могли прорваться, были тупиковые ситуации, ничего не могли предпринять. Здесь неожиданный прорыв, вы получите то, что ждали. 7 пентаклей, ожидание результата. Ваше письмо счастья услышала Вселенная, вы получите при этом 9 кубков, исполнение заветной мечты. Но с чем это связано? Что вы так ждали? Карта Солнца. Для кого-то беременность, для кого-то начало нового дня, для кого-то пролить свет и понять, что происходит на самом деле. В отношениях, с работой, с финансами, с деньгами, с жильем. Да? То есть мало ли что может подсветить это солнышко. И здесь радость и счастье от того, что новый этап в вашей жизни происходит. Здесь может быть у вас просто была черная полоса. Очень может быть, что чувствовали себя, как будто не можете пробиться в закрытую дверь, и здесь неожиданное известие о том, что да, все разрешилось, вы победитель, триумфатор, вам рукоплещут, да, у вас есть поклонники, вы прорываетесь сквозь эту закрытую дверь, получаете все желаемое, да, и для вас начинается новый день. Но для кого-то карта Солнца, то есть что вы получаете? Прольете свет, поймете дальнейшее направление, для кого-то действительно может быть беременность. Особенно кто действительно очень давно ждет, либо же уже уже в состоянии и ждете, когда можно будет тест сделать, либо определиться однозначно. Здесь может быть об этом. Поэтому для кого-то карта Солнца это рождение нового этапа в вашей жизни, для кого-то рождение ребенка. То есть вы узнаете о том, что скоро будут перемены, которых вы так очень ждали, которых вы так добивались безрезультатно. Давайте посмотрим, что гремит. А гремит это новости издалека, новости из дальнего прошлого, новости из зарубежья, новости из других городов, из других, откуда-то издалека. Кто-то или что-то, возможно, вам что-то сообщит. Итак, какие вас ждут новости издалека? Ой, какой-то сюрприз. Слушайте, к вам кто-то едет. Это карта звезда может говорить о том, что действительно новость издалека. Да? Карта звезда – это расстояние большое. Едет кто-то. Возрождение, примирение, воссоединение. Это может быть кто-то из прошлого, из бывшего. Бывший вернется. Родственники скажут, что мы к тебе едем, либо ты к нам приезжай, тоже может быть. Но здесь, я думаю, что все же к вам на порог неожиданно придут какие-то новости, какие-то известия, какие-то люди.
издалека приедут, и здесь возрождение, примирение, воссоединение. Это как прыжок веры, да, то есть неожиданно, возможно, человек неожиданно объявится на вашем пороге и скажет, давай мириться. Возможно, действительно, это возрождение семьи, да, то есть вернется там блудный сын, вернется блудная дочь, либо же, да, родители приедут в гости, если вы далеко живете друг от друга. Здесь вас ждет какой-то сюрприз. Кто-то едет в вашу сторону, и для вас это будет прямо возрождение. Ну, это может быть и бывший вернется, кстати. Бывшая вернется. Неожиданное известие о том, что вот она моя звездочка, вот она приезжает, дверь открывается, да, скоро приедет и будем мириться. Но это также может быть, рыцарь жезлов может быть и импульс в вашу сторону, да, то есть неожиданный импульс о том, что давай мириться. То есть рыцарь жезлов все же может говорить и о мужчине жезлового, да, ну, имею в виду огненного знака, который немножко моложе, так и импульс в вашу сторону о том, что давай мириться, потому что все уже потом идет страшный суд, возрождение, примирение, воссоединение, завершение какой-то кармической задачи, разрешение какой-то кармического урока, может быть такой, да, то есть вы неожиданно для себя поставите, закройте какой-то гештальт, определитесь уже, стоит ли вам ждать этого человека, не ждать, то есть когда он объявится, вы уже, может быть, почувствуете, а я уже не жду, может, уже поздно, а может быть, и увидите и скажете, да, ну, что-то как-то уже не мое, да, изменился так за многие годы. Либо за отсутствие, либо же уже не болит, ну, тоже может быть такое. Поэтому здесь корябит. На пороге стоит. Это новости, которые вы узнаете, что вскоре что-то войдет в вашу жизнь. То есть какие-то перемены в вашей жизни, которых нужно будет немножко подождать. Да? То есть вы сейчас узнаете о том, что вот через неделю там, нас переводят на другой график работы, да, либо же там, через неделю нас что-то ждет, там, через месяц что-то ждет. Да? То есть какие новости у вас стоят на пороге, но еще пока не входят. Итак, то ли что у вас стоит на пороге, но пока не входит. Так, здесь ждите сообщение о том, что вам, возможно, нужно куда-то уходить, либо вернуться. Восьмерка кубков, но в данной колоде она скорее говорит о том, что вы пойдете в свободное плавание. Возможно, была какая-то ситуация, в которой вы не знали, как себя вести, как двигаться дальше. Да? Вы, как слепой котенок, тыкались, мыкались, набивали себе шишки, вы буквально продвигались маленькими шагами, не могли, ну, полноценно двигаться не могли. Да? Либо ситуация требовала очень большой осторожности, либо же по четверке мечей это, может быть, действительно, ну, не понимали, что вам делать, как вам поступать. Ну, допустим, вы в работе новый сотрудник, да, и вы, ну, буквально натыкались постоянно на какие-то свою некомпетентность, допустим, да, это вам разбивало сердце, потому что тройка мечей говорит о том, что вы понимали, что либо вами манипулируют, либо вы разбиваете себе сердце, да, 3 меча в сердце все же, либо же может быть такое, что вами манипулировали, и вы это как слепой котенок не видели, и тут неожиданно вы увидите это, и решите, да нет, мне надо выходить, как бы я здесь явно ничего хорошего не получаю, потому что четверка мечей падает в тройку мечей, то есть мало того, что я ничего не вижу, не понимаю, меня это еще и разочаровывает, да, то есть вы разбиваете себе сердце, либо вам разобьют сердце тем, что вы поймете, что вас использовали как буквально слепого котенка, то есть вы чего-то не видели, а вами манипулировали, да, здесь вот какая-то новость стоит на пороге, которая откроет вам глаза. Некий сюрприз вам кто-то даст, да, откроет вам глаза, и вы скажете, да, ну нет, да, ну разве ж так. То есть для вас сначала, конечно, будет шоком то, что вас использовали, то, что вами пользовались, но благостная, в принципе, весть, да, и слава богу, что вам кто-то откроет глаза, вы скажете, да нет, я так больше не хочу, мне это больше не интересно, то есть вы поймете, что вас действительно вами манипулировали, управляли, да, вы этого не видели, кто-то преподнесет вам такой подарок, и вы скажете, я ухожу. Я не могу так больше, да, то есть мне это крает сердце, мне больно, я предпочитаю уйти, искать нечто новое. Здесь лозоискатель ищет воду, вы пойдете за новым источником чувств. Все-таки Паш кубков это эмоции, это влюбленность, да, это чувство. Пойдете искать новые чувства, новые эмоции, новые переживания. Здесь, может быть, вы знаете, что ваш партнер, ваш любовник, ваш, не знаю, новый бойфренд, муж использовал каким-то образом, да, манипулировал вами. И вам кто-то преподнесет такой подарок, покажет, расскажет, что вот смотри, он на самом деле тебя использовал. Вы скажете, да нет, я пойду, пожалуй, искать новый источник вдохновения, новую любовь, но здесь я больше находиться не хочу. То есть
возможно, будет неприятное известие, но оно будет вам на благо, потому что вас использовали, у вас за спиной явно проводились какие-то манипуляции, и вам пора уже выходить. Поэтому здесь вскоре вы получите скорее, да, на пороге стоит известие о том, что вами манипулировали, а там уже дальше решитесь, уйдете. Нет, будете оставаться в состоянии жертвы, будете марионеткой в чьих-то руках. Здесь уже, конечно, выбор за вами. Но о том, что стоит на пороге такое известие, а решение вы примете лишь позже, это да, однозначно. Какая дверь для вас откроется? Давайте посмотрим. В ближайшие недели, 2, месяц, какую дверь откроет вам судьба? Вот он, туз жезлов, который выпадал. Ну, боюсь, что... Ух ты! Смотрите, откроется та дверь, которая, в принципе, была стеклянной. Да, видите, 10 жезлов. Он кричит сквозь стеклянную дверь, ее никто не слышит. То есть, вроде бы как двери нет, но в то же время вас никто не понимает, никто не воспринимает, никто не слышит. 10 жезлов в классике – это я взвалила на себя непосильную ношу. Может быть такое, что вы реально понимали, что в вашем окружении нет человека, который вас понимает. Человека, который может вам помочь, человека, который мог бы вас услышать, да, то есть тут это тоже тяжело, когда в твоем окружении нет людей, которые с тобой в унисон, с которыми ты можешь поделиться элементарными эмоциями, сказать, что тебя порадовало, и человек порадуется вместе с тобой, да, то есть тот, который с тобой в унисон. И здесь, судя по всему, откроется эта дверь, причем откроет ее вам король Пентаклей. Да, то есть какая дверь? То есть вы пробивались в открытую, вроде бы как стеклянную дверь, но закрытую дверь. То есть вас никто не слышал, вы пробивались, старались, и вы не могли пробиться. Сделает какой-то, скажем так, дверь открывается, некое новое начало войдет в вашу жизнь, эта дверь откроется. Откроет вам ее либо король Пентаклей, либо это будет дверь к финансовой независимости. Это может быть новая работа, предложение, потому что Пентакли здесь, в данной колоде, говорит о том, что да, вы будете вот такой дородной дамой с связкой ключей, с недвижимостью. Да, то есть вы станете богатой, вы получите недвижимость, вы получите какой-то шанс судьбы. Здесь может быть по королю Пентакли. У меня король Пентакли, увы, проигрывается всегда двояко. Либо это мужчина земного знака, либо это работа. И здесь может быть, что если у вас были проблемы с работой, и вы как ни старались здесь, да, может быть, вас не слышали, вас не ценили, либо у вас вообще не было работы, тоже может быть, да, здесь вот будет некий прорыв, предложение, туз жезлов, это новое начало, предложение от короля Пентаклей получить некий шанс, некую финансовую стабильность, может быть такое. Это предложение новой должности, это предложение новой работы, если вы ее ищете. Это может быть буквально помощь в том, что вы пытались продавить, да, то есть снимите с меня эти обязанности, я не должна это делать, либо я достойна лучшего, да, то есть вы кричали, просили о помощи, вас никто не слышал. Здесь все-таки услышат, откроется для вас та дверь, которую вы открыть не могли, для вас появится некий шанс на финансовую стабильность, на то, чтобы получить желаемое, да, то есть здесь скорее открывается дверь, которую вы не могли, ну, скорее всего, вы просили о помощи, кричали буквально, ну да, это внутренний мог быть крик души, либо действительно просили начальника, да, ну, повысь мне зарплату, ну, переведи меня куда-то, отпусти меня, дай мне пойти в другой отдел, я хочу работать там, я не хочу работать здесь, да, ну, то есть что-то вы просили, вас не слышали. Тут дверь откроется, тут дверь для вас откроется. Ну, а теперь давайте посмотрим, кто или что на порог вступает, кто или что войдет в вашу жизнь. Итак, загаданный вами срок. Кто или что войдет в мою жизнь? Да? Итак. Приснится ситуация. Судя по всему, смотрите, вы для себя закрывали какой-то вопрос. Возможно, вопрос семейный. Да, то есть закрывали глаза на ситуацию в вашей семье, с вашими родственниками. Ну, 4 жезлов говорит о семье, да. И здесь может быть такое, что вы именно закрывали глаза, либо же от всех прятали, да, где-то в глубинах
Ну, здесь какая-то кармическая ситуация, связанная с семьей. Отсутствие семьи как таковой. Вы для себя закрывали этот вопрос и говорили, да нет, не сейчас. Я подумаю об этом позже. Проблемы в семье. Вы тоже закрывали глаза на это, прятали в дальний угол подсознания. Не сейчас, я подумаю об этом позже. Может быть, проблемы с детьми в семье, да, тоже карта дурака может говорить об этом. Здесь, причем по Луне, это кармическая какая-то задача, она для вас разрешится. Ждите каких-то, ну, рыцарь жезлов, скорее всего, говорит известия, шаги в эту сторону, гость на пороге, какой-то подарок, да, буквально, который вас очень сильно порадует. Поэтому у кого проблемы в семье, отсутствие семьи как таковой, проблемы с детьми, причем по Луне длительная невыясненная ситуация, по Луне это не видите будущего, либо ситуация повторяется постоянно одна и та же, да, что бы вы ни предприняли, ничего не меняется. Здесь все же Паша Жезлов говорит о том, что первый шаг, первый сюрприз, первое сообщение, первое какое-то продвижение выхода из Луны вас ждет. Это может быть, допустим, знакомство с человеком, который для семьи. У тех, кто для себя закрывал проблемы семьи, да, нет у меня семьи, не надо. Я как бы вообще не хочу, да, но здесь скорее вы прятались, в подсознании прятали эту проблему, потому что решить ее не могли. А ситуация повторялась, к вам постоянно приходили не те люди, и как бы, да, ну, не с кем было строить отношения. Может быть такое. У кого-то проблемы с детьми, причем длительное время, как бы вы ни старались прояснить ситуацию, как бы вы ни старались наладить отношения с детьми, но не получалось, все равно результат был отвратительный, все равно вас дети не слышали, да, то здесь какой-то вот будет звонок, сообщение. Не знаю, это может быть по пажу жезлов даже услышите какого-то, да, блогера. То есть получите какой-то совет от Вселенной, да, получите какой-то подарок от Вселенной, как действовать дальше. Потому что паж жезлов это первые шаги. Вы получите инструкцию, как вам действовать в данном случае. Может быть, в вашу жизнь войдет человек, сделает первые шаги, некий приятное знакомство, да, для того, чтобы создать семью. Поэтому здесь на порог вступает некая новость, некая возможность сделать первые шаги для того, чтобы разрешить ситуацию, связанную с семьей, да, с тем, что вы откладывали в долгий ящик, либо не хотели об этом думать, либо же буквально прятали в подсознании, потому что понимали, что разрешить эту ситуацию никак не могли. Давайте спросим, что же это будет за жезл, паж жезлов. Вы знаете, в вашу жизнь войдет действительно, судя по всему, какой-то человек, либо ситуация. Ну, я думаю, что это либо человек. Я думаю, смотрите, это придет человек, сделает в вашу сторону первый шаг. Человек, который за вами давно следил, но боялся выйти из своей зоны комфорта, боялся выйти из комфортной ситуации и все никак не решался. Здесь кто-то проявится. Здесь... Если в личной жизни, да, ждет знакомство, допустим, с мужчиной, который давно за вами наблюдал, вы ему очень нравитесь, но он боялся, что вы его не примете. Если у вас проблемы с детьми либо в семье, здесь может быть, что вы сами давно за чем-то наблюдали, но все боялись выйти из зоны комфорта. Да? То есть вы давно обдумывали какую-то ситуацию, давно изучали, мониторили, думали, ну там где-то себе в голове откладывали, да, на потом. Все потом, я потом, мне сейчас вроде бы неплохо, я никак не решусь. Да? Тут какое-то действие, может быть, с вашей стороны даже действие. Да? То есть что идет, то, что давно не решалось, то, что давно не могло никак решиться войти в вашу жизнь, да, выйти из какой-то зоны комфорта. То, что вы давно наблюдали за чем-то, либо кто наблюдал за вами. А с чем придет? Что вам это принесет? Давайте так скажем. Что вам это принесет? Разрешение ситуации. Выбор нужно будет сделать. Избавиться от страхов, сомнений, переживаний. Здесь, скорее всего, разрешение ситуации. Вы вот действительно, если по семерке жезлов откладывали в долгий ящик, либо в подсознание, вот придется доставать из подсознания. Ситуация заставит сделать выбор, отрубить свои страхи, сомнения, переживания, двинуться в новое. Да? Кто боялся строить семейные отношения, вот появится человек, который за вами тоже давно, кстати, он тоже не очень решительный, как и вы.
вы давно откладывали в долгий ящик, он давно откладывал подойти к вам познакомиться. Он познакомится, и нужно будет, да, перебороть свои страхи и вам, и ему, и вы сделать выбор в эту сторону. У кого же проблемы в семье или с детьми, здесь тоже нужно будет и разрешить эту ситуацию, и справиться со своими страхами, фобиями, беспокойством, может быть, отрезать и сделать выбор. Здесь какой-то выбор, важный, судьбоносный выбор идет в вашу жизнь, но он буквально уже на пороге, и я думаю, что вы с ним справитесь. Главное не бояться, да, и решиться. Вот такой совет вам дали карты. Вот такие перемены у вас на пороге. А я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших троечек. Итак, вариант номер 3, троечки. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, на порог ступает. Ой, ну тут много. Праздник какой-то, помощь издалека от некого мужчины, иерофанта. Какую-то стабильность будет предлагать, может быть. Иерофант, может быть, женатый мужчина. Кстати, 4 карта дома, да, может быть, женатый мужчина издалека проявится, но он скорее будет показывать вам помощь. Кстати, может быть, да, 3 кубков может говорить о том, что и предлагать треугольник, продавить попытается вас, да, соблазнить, продавить какой-то помощью, оказанием каких-то услуг вам, да, то есть я тебе помогу, но как бы, может быть, и не будет первоначально говорить, но подтекст такой, возможно, будет иметь, да, что я готов тебе помочь, готов тебе там где-то протолкнуть, где-то чем-то подсказать, ну, как бы, ну, не просто так, не за просто так, да, хочет он вас, поэтому, возможно, вот такой мужчина проявится, и вы будете почувствовать какой-то подтекст, что не просто так он там для вас старается. Что ж, давайте смотреть, что стучит. Это то, что вы узнаете, что вскоре вас ждут перемены. Перемены сами еще пока не наступают, просто новости о том, что скоро вас ждут перемены. По срокам загадывайте сами, кто-то 1-2 недели, кто-то месяц, кто-то больше, но я ставлю около 2 недель срок. Давайте смотреть. Итак, что вы узнаете вскоре, что скоро поменяется в вашей жизни? Так, ну смотрите, паж Пентакли. Вы вскоре станете на распутье, вам будут предлагать либо некое творчество, либо некую работу, да, ну, может быть, работа, связанная с творчеством, потому что 3 Пентаклей – это карта сотрудничества, работа в команде, творчество, в данной колоде однозначно творчество, да, здесь художница рисует картину, но она рисует не одна, поэтому здесь может быть работа в команде, а работа может быть творческая, которая, в принципе, кстати, работа может быть в семейном коллективе, да, то есть семейный бизнес, либо же работа, которая принесет вам достаточно хороший доход, да, то есть вы станете перед выбором, идти в эту работу или нет. Предложение будет достаточно приятное, заманчивое, но вы будете очень сильно бояться, что вдруг меня подставят, вдруг я не выиграю конкурс, вдруг меня не выберут, да, то есть тут 5 мечей говорит о какой-то грязной игре. Будете бояться, что, ну, то есть предложение поступит, вас позовут, допустим, на собеседование, либо сделают предложение, переходи на эту должность, может быть, да, либо мы тебе предлагаем там другую работу, другую должность, да, но вы будете вроде бы как приятное, вроде бы как вас порадует и все вам понравится, но вы будете бояться, а вдруг меня там подставят, а вдруг меня там не примет коллектив, а вдруг меня там что-то ждет плохое, ну, и я в конечном итоге спросила, стоит ли принимать. Паж жезлов говорит о том, что двигайтесь, да, это новый путь, это новая дорожка, паж жезлов это первые шаги в неизведанном направлении, поэтому идите, да, как совет, идите, делайте первые шаги, в любом случае получите опыт, а это, ну, достаточно важное, значимое в каждой судьбе, да, опыт имеет огромное значение, он потом обязательно где-то понадобится, пригодится, поэтому здесь скорее карты говорят о том, что будет предложение, не упустите его, вы получите там некий опыт. Это может быть новые шаги в новом направлении, да, первые шаги в новом направлении, да, поэтому, ну, как бы стоит. Бояться не стоит, все будет хорошо, никаких негативных карт, кроме вашего переживания о том, что меня не выберут, ну, либо меня подставят, либо, да, но тут просто 5 мечей такая, да, что, ой, я боюсь скорее, что выберут не меня. Не бойтесь, все будет, надо будет маленькими шагами развиваться, развивайтесь.
Давайте теперь посмотрим, что гремит. А это новости издалека, новости от дальних родственников, от дальних знакомых, да, из зарубежья, может быть, ну, либо за границами вашего населенного пункта, а также новости из прошлого, да, что-то издалека вам маякнет. Итак, в загаданный вами срок, что или кто маякнет из дальних далей? Ну, я думаю, это сплетни не о вас. Это какая-то женщина, которая, возможно, есть вдалеке, да, королева жезлов, огненного знака, вам скажет о том, что ее снова обманул какой-то мужчина, король жезлов. Снова обманул. Снова она получила опыт. Ну, тут снова. Тут две карты снова. Карта колесо фортуны, он снова возвращается, он снова вернулся, снова новый цикл, снова опять одно и то же, да. По-другому зашел на другой уровень, зашел на другой цикл, зашел снова и опять наступила на те же грабли. Девятка жезлов. Возвращение опыта. Но опыт обманчивый, опыт негативный, потому что семерка мечей, мальчик обманщик. Здесь скорее вы узнаете, ну, я думаю, какой-то вашей подруги будут, ну, да, какие-то неприятности в личной жизни, может быть, просто ее подставят в очередной раз. Но тут в очередной раз здесь она наступила на те же грабли. То есть она прекрасно понимала, что король жезлов может быть мужчина огненного знака, либо мужчина как любовник, да. Они, кстати, одной масти, это может быть муж и жена. Он снова ей изменил. Может быть такой, да, у вашей подруги есть муж, который снова ей изменил. Это может быть любовники, да, и он снова ее обманул, снова ее бросил, снова от нее ушел, да, либо же снова к ней вернулся. Но здесь обманщик, мальчик-обманщик вернулся. Ну, для кого-то может быть такое, что вернулся мальчик-обманщик, и она защищается в очередной раз, потому что уже, ну, как бы вы узнаете, что он вернулся к ней, а она вот как бы ставит заборы, зачищает. То есть я не думаю, что это каким-то образом коснется вас. Просто придут новости, вести издалека о том, что кто-то из ваших знакомых, родственников, ну, женщина какая-то, да, будет с вами делиться такой информацией. Вас это как-то коснется? Ну, вы, честно говоря, за нее порадуетесь. Туз кубков, да, у вас эмоции будут через край. Не знаю, может быть, вы порадуетесь, что он... я не знаю, почему вас это порадует. Может быть, порадуетесь, что он снова вернулся, да, то есть мужчина, который ей изменял, ушел от нее, вернулся снова, и вы порадуетесь, что, ну, да, такое чисто женское, надо же, мол, что, ну, тут все-таки я думаю, что вы за нее порадуетесь. Что отбилась от него в очередной раз, что вернулся, да, что потешит самолюбие и ваше тоже, не только ее. Я не думаю, что ее потешит самолюбие, она-то как раз будет вот в оборонительной позиции, защищаться, обороняться, у нее тут перепуганное лицо скорее, что с этим делать. Ну, а вас почему-то порадует. Почему-то туз кубков говорит о том, что вы прям, ну так, эмоции будут через край. Не знаю, может, это ваша сестра, и вы за нее переживаете, да, и здесь вот этот изменщик вернется, будет просить прощения, а вы порадуетесь, что, ну, злорадство скорее, что, может быть и так. Ну что ж, вот такие новости вас ждут издалека. Не знаю, почему карты решили об этом рассказать. Ну что ж, давайте тогда спрашивать. Что на пороге стоит. То есть какие новости, известия о том, что скоро вас ждут перемены. И здесь сообщение, да, о том, что скоро что-то должно войти в вашу жизнь. Вы должны скоро чего-то дождаться. Да? Итак, что скоро войдет в вашу жизнь? Вам сделать предложение, очень выгодное предложение, скорее всего, по работе. И это первый ряд тоже об этом говорил. Да? Вы сможете вырваться из сковывающих обстоятельств. Возможно, у вас проблемы в коллективе, может быть, у вас проблемы с финансами. Да? То есть вы чем-то ограничены, вы не можете действовать в полную силу. Здесь вам сделают предложение, карта выбора, но здесь скорее поработать в партнерстве.
Стабильные партнерские отношения, скажем так. И здесь, может быть, вы, да, это может быть и любовная сфера, может, восьмерка пентаклей, конечно, карта работы, но также это некая стабильность, зацикленность, да, это некая рутина, может быть. Поэтому здесь может быть, что вы сможете вырваться из некой рутины, а в какие-то партнерские отношения очень приятные. Может быть, что это рабочие отношения, может быть, что это дружеские отношения или даже любовные. Очень может быть. Но здесь скорее необходимо будет прям вырваться из каких-то сковывающих обстоятельств. Прям вам что-то не дает действовать, что-то вас сковывает, сдерживает, вы к чему-то привязаны, обязаны, не можете действовать в полную силу. А здесь будет предложение: а давай-ка встретимся, поговорим. Да, здесь может быть как новый любимый человек в вашу жизнь войдет, так и новая работа, предложение, выбор за вами. Ну, не могу сказать однозначно, потому что двойка кубков — это как партнерство, так и взаимная любовь. Карта любовники, да, сделай выбор, причем здесь любовники нужно сделать выбор в некую стабильность. Восьмерка пентаклей — это карта работы, карта зацикленности, стабильности, работы над отношениями. Поэтому у кого как проиграется. У кого с личной жизнью все в порядке, то тогда, скорее всего, вы сможете выпутаться, допустим, из коллектива, который вас не устраивает, вам сделать предложение новых партнерских отношений, новой должности, новой работы, нового кабинета, нового отдела. Может быть. А у кого и в личной жизни не очень хорошо, то здесь может быть и так, двояко. Поэтому уточнять как бы, на всю аудиторию нет смысла. Хорошо, давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется вскоре. Итак, загаданный вами срок, я смотрю, как на ближайшие 2 недели, какую дверь вам откроет судьба. Выход из финансового кризиса. Смотрите, вы очень сердитесь, либо же по королеве мечей может быть такое, что вы длительное время вынашиваете какую-то идею. Да? Королева мечей — карта холодная женщина, безэмоциональная, либо женщина, которая обдумывает что-то. Длительное время вы что-то обдумываете, либо сердитесь на ситуацию по поводу королевы пентаклей. О вашей финансовой стабильности. Вы из четверки пентаклей, карта сдержанности, скованности. Может быть, вы даже что-то успели накопить, да, что-то отложить в этот сундук. То есть вы переживали, но из четверки пентаклей вы выходите в пятерку пентаклей. Вы потеряли все свое нажитое, некую подушку безопасности. Вы очень начали переживать по поводу того, что я голодная, холодная, бедная, несчастная. И здесь из карты стяжательства вы перешли в карту бедности. Я спросила, чем для вас в итоге закончится. Пажом пентаклей. То есть вы сейчас резко для вас откроется какая-то дверь, выйти из даже не четверки, а из пятерки пентаклей, из карты бедности, выйти в пажа пентаклей, в рыцаря пентаклей. Вам кто-то сделает выгодное предложение. Поэтому дверь открывается в финансовом плане, вам сделают выгодное предложение, это может быть новая должность, новая работа, денег каких-то, да, предложить тоже могут быть, как и подарок, в принципе, тоже может быть такое оформление какого-то, кредита вряд ли, я думаю, здесь были бы другие карты. Здесь скорее в длительное время вынашивали либо идеи, которые наконец-то даст какой-то результат, либо же все же, да, злились на ситуацию, которая была зависшая, и теряли деньги, прям таяли на глазах, да, то есть была какая-то подушка безопасности, вы ее потратили и чувствуете себя, либо начали тратить, уже потянулись за ней и прямо начали чувствовать себя просто обездоленной, скажем так, просто нищенкой. И это вас очень сильно злило. Либо же вы просто понимали, что вы скатываетесь из некой стабильности, да, в некую безнадегу, скажем так. И здесь рыцарь пентаклей говорит о том, что он сделает. Вот этот пентакль вам кто-то протянет. Это выгодная работа, это выгодное предложение, это какой-то контракт, это какая-то подработка, да. Кто-то вам сделает предложение. Поэтому дверь для вас откроется вскоре в виде финансового благополучия, да. То есть вот эти вот ваши переживания, они закончатся тем, что кто-то вам протянет этот пентаклик. А теперь давайте посмотрим, на пороге стоит. Итак, кто стоит на вашем пороге? Кто скоро войдет в вашу жизнь? Кто или что, да, войдет в вашу жизнь? Король мечей входит. Бывший. Да, скорее всего, тот, которому вы башенку-то снесли. Все будет в ваших руках, вы будете решать. Да, будет соблазнять чем-то. Скажем так, соблазнять что будет? Ожиданием, что ли? Обещаниями?
Нет, будет напоминать о прошлом, ты помнишь, как нам было хорошо. Тут какие-то будут струнки души пытаться. Здесь, смотрите, здесь возвращение какого-то бывшего, с которым у вас была башня, разрушение. В принципе, по карте мага могу сказать, что, может быть, человек будет вами манипулировать. Все будет, конечно, зависеть от вас в любой ситуации. Но мужчина, возможно, будет вами манипулировать, по дьяволу пытаться вас соблазнить. Да вы ждете, в принципе, от него каких-то соблазнов. Вы ждете от него, что он начнет как-то действовать. Да? То есть вы ждете какого-то бывшего. Может быть, не закрыли гештальт. Может быть, просто знаете этого человека, что он все равно вас вернется, там, то есть возвращается регулярно. Чем будет соблазнять? Неким прошлым. Кстати, шестерка кубков, карта прошлого, подарков, карта детей. И будет пытаться через детей найти к вам подход, будет дарить подарки какие-то, да, будет что-то предлагать, напоминать о прошлых чувствах, может быть. Ну, ну, а вы его ждете. Зачем вы его ждете? Вы понимаете? Вы осознаете, зачем вы его ждете? Тройка жезлов. Для вас это раскрытие горизонтов. Вам кажется, если он вернется, то у вас откроются новые возможности, может быть, отправитесь в новый путь, может быть, поставите новые перспективы. Да? Он для вас открывает какие-то горизонты. Вы с ним видите будущее, скажем так. С этим мужчиной вы видите будущее. А он вам это будущее может предложить, или это иллюзии ваши? Нет, это ваше. Вы надумали себе. Ничего он вам предлагать не может. Вы себе надумали. Девятка мечей вы себе намечтали. Точнее, вы даже не мечтали, это не неприятные иллюзии. Вы боитесь даже того, что он вам может предложить. Даже если вы, может быть, надеетесь и верите. Подсознательно вы боитесь, что он вам это может предложить. Вы можете мечтать о том, что да, он предложит, у нас такие горизонты, у нас такие перспективы будут, но подсознательно вы боитесь, что даже если он предложит, вы будете бояться принимать. Хорошо. Не буду спрашивать, что вам делать, выбор за вами. Вернется-то вернется. Давайте спрашивать истинные намерения и планы. Зачем вернется? Вернется тормошить прошлое, а истинные намерения и планы в отношении вас. Помощь. Интим. Хочется оторваться, хочется какой-то легкости, хочется какого-то драйва, хочется, знаете, он придет как триумфатор-победитель, будет вести себя достаточно, может быть, даже гонорливо, я бы сказала, да, такой, да я тут готов снизойти тебе помочь. В принципе, по рыцарю жезлов будет проявлять какие-то импульсы, типа «хочу, давай, мой этот дракон горит». Но по карте мир тут скорее потом отпустить ситуацию, завершить потом, да, то есть придет за какими-то легкими отношениями, придет достаточно с большой короной на голове, хотя вы ему уже ее когда-то поправляли, ничего конкретно предлагать не будет. Потом он эту ситуацию отпустит. Карта мир, завершение. Давай помиримся, но потом я буду готов эту шляпу выкинуть, да, я потом готов буду это отпустить. Поэтому ничего конкретного вам предлагать не будет. Выбор, конечно же, за вами, я вам не советчик в данном пламени, но карты говорят о том, что... Да и вы сами понимаете, да, то есть тут явно говорит о том, что подсознательно вы боитесь того, что он вернется. Вы боитесь, ну, что снова сделать больно, может быть. Вы снова боитесь окунуться в эти все эмоции, может быть. Но вот такой мужчина у вас на пороге, да. То есть кто или что на пороге? Некий король мечей. Мужчина либо бывший, либо холодный, безэмоциональный, военный, может быть, с которым у вас была ссора. Вот такой сегодня расклад был для вас. Я вам желаю удачи, всего наилучшего, до новых встреч. Пока-пока.